Значит, на ближайшие недели опять как-то шти, может образоваться. Потому ну, что у нас Черников под Козерогом, а тут все хорошая Луна, Венера, Белая Луна в Раке, в противоположном знаке Зодиака. Поэтому Черников, наверное, не так сильно будет трясти. А вот Западную Украину может очень сильно трясти. Какие и, города? Да, вот и Львов может сейчас прям на него сейчас все полететь, все, что можно. Прям в ближайшее время у нас особенно... 23, 24, 25 числа. А также могут поровно ударить очень серьезным образом. А вот эти города, наверное, наиболее неблагоприятны в ближайшее время. А также это может быть еще у нас а, и значит, город. Я бы вот на Западную Украину сейчас на этой неделе бы обратил внимание в большей степени, чем на Восточную всю Украину. Опять вот сейчас может лететь туда, после того, как а, главное ПВО Значит, Киева и Киевская область уехала, это Киткелла, как я вам и говорил, мой прогноз на 100% сбылся, что на прошлой неделе по Киеву не должно было нанести себе какие-то существенные удары. Да, сбылось, как раз я говорил, что если их будет бить, как раз в воскресенье по понедельник. Вот такая вот ситуация сейчас может смещаться туда, а, а также центральная, центральная Украина тоже может страдать, например, Черкасская область, Житомирская область, э, ну, ровно я уже сказал. Ну, самое главное, что у нас будет, у нас отдельный обзор будет этого, что все-таки происходят закулисные мирные переговоры, что не случайно сейчас у миров будет приезжать Стамбул, вызывать ли Путина опять туда, ну что-то опять не полетел, опять какой-то черт Мединский приехал. В общем, практически на мази перемирия, дорогие друзья. И срок дан, это 3 сентября, как пел Шуфутинский, да, и снова 3 сентября. А если Российская Федерация не сможет выйти на мирный трек и объявить 30-дневное перемирие хотя бы к 3 сентября, да, то против нее будут введены уничтожающиеся санкции, дорогие друзья, полное нефтяное эмбарго. Единственная страна в мире, которая будет у них покупать нефть, это будет Китай. Индия отвалится, а это 30% процентов значит, всего значит, экспорта Российской Федерации. Поэтому запущены песочные часы, и они вот реально именно проигрываются в ближайшее время. Ну, а я вам всегда говорил, что война может закончиться в любой момент, причем совершенно неожиданно. Ну и самое главное, она может быть связана с проектом «Табакерка», да, с переворотом в Москве. И август месяц самый ужасный, который только может быть, Российской Федерации. И вот запущен проект табакерка, до да? переворота, уничтожения Леди Путина вместе с Патрушевыми, вот этими Ковальчуками, вот этими всякими Ротенбергами. Вот их, власть, дорогие друзья, заканчивается. Власть путинского режима без Путина заканчивается. И это 2000 -hmm. 26-25 год, но может уже окончательно все закончится в феврале, в марте 26. Именно тогда Сатурн и Нептун соединяются. А когда Сатурн и Нептун соединяются, ни Сталин не переживает, значит, эти дни ни Николай II свергается в 2017 году. И самое главное, при соединении Сатурна и Нептуна пала Берлинская стена. Как говорил, значит, мертвый Владимир Путин. Кстати, некоторые ведьмы почему-то думают, что он до сих пор жив. И говорят, что настоящий Путин жив. Мне глубоко жаль вообще вот по отношению к ним. Так вот, именно в соединение Сатурна и Нептуна пала Берлинская стена, а значит, фюрер, который напал на Украину 21 века, говорил, что это геополитическая катастрофа. Вот такая же геополитическая катастрофа сейчас произойдет в 2025-2026 году при соединении Сатурна и Нептуна. После чего Российская Федерация развалится, и нам больше нечего будет бояться. Уже не будет никакой Российской Федерации, будет Москва. А Москва, вы же понимаете, это там где-то болото, где киевские князья основали некую новую такую русь, которая потом каждый раз грабила Киев и уничтожала его. Вспомним, дорогие друзья, историю, как это все происходило. Всегда Москва, еще с тех времен, еще... Юрия Долгорукова, да, грабила, уничтожала. Это все пошло еще с тех. там правы, 27, 28, 29 июля наиболее неблагоприятные дни для Киева, а также будет у нас пятница такая сложная, это 25 июля тоже. Это будут именно ракетные обстрелы или обстрелы шахедами? В большей степени стая шахедов, да, оснащенные, говорят, каким-то искусственным интеллектом. В общем, они давным-давно производятся в Китае. Китай вступил в войну уже откровенно против Украины. И Китай воюет своим прокси Российской Федерации здесь, в нашей стране. Ну, и не случайно вчера Лили Путин сказал, что уже Россия потеряла суверенитет, если вы послушать, И она полностью зависит от воли Китая. Дорогие друзья, все это происходит из-за того, что нефть и газ Российская Федерация продает именно в Китай любимую долю. Теперь она потеряла Внимание, дорогие друзья, об этом вчера сказал сам ну, уже президент Российской Федерации Велик Путин, что все Российская Федерация потеряла практически свой судьбу и является прокси силы Китая. Поэтому Украина ведет войну не против Российской Федерации, а против Китая. Вот на данный момент уже так. Для вас хочу сказать очень такое откровенное, что происходит именно там, да, последний сайт. Они опять хотят продвигать Дмитрия Патрушева президента Российской Федерации. Ого. можете себе представить, да. А премьер-министром при Дмитрии Патрушеве должен стать, значит, тот человек, который сейчас занимает вице-президентский пост, да, И вы, вы все понимаете, да, то есть вот такая, ну, Мишустина выбрасывают, потому что хотят разорвать отношения с Китаем. Почему Мишустин до сих пор, да? потому что все Китай настаивает на том, чтобы он там продолжал быть вот на этом посту. Но хотят провести именно переворот. И он сейчас у нас в августе может образоваться. У нас жесткое противостояние масса, значит, Сатурну и Нептуну. Марс это жесткая такая Четкая такая переворот военную, может быть, да, либо какие-то военные угрупования. Да, и Сатурн и Туна – это всегда тайна, это заговор, да. И вот с 6 по 12 число августа у них точнейший аспект. Ждем, дорогие друзья, что одна из башен Кремля будет переворачивать всю ситуацию. И там многое может станет проявиться. Да, ну и последние деньки двойника Владимира Путина, который у нас, как вы помните, и значит, десантник вообще. Он у нас и плотник четвертого разряда, и кто у нас, он только не до такой степени напивался, чтобы выходить в эфире и всю свою значит, настоящую не легенду про Путина, а говорить о том, кем ты есть на самом деле, и все это выкладывать в обозримое вот, Значит, всем людям, ну, это надо еще умудриться. Но мы mm -hmm. все помним, мы помним, что у нас плотник 4 разряда и десантник, да, морпехи. А вы понимаете, почему так чтит вот эту морскую пехотинскую бригаду там mm -hmm. в которую украинцы уничтожили совершенно недавно полностью, весь состав. Потому что он реально, вот двойник Владимира Путина был реальным морским пехотинцем. Я сказал, mm -hmm. что все будет хорошо, нормально. Там всякие вот эти э, ну, э, э, губастые ведьмы нагнетали какую-то ситуацию. Не слушайте этих идиоток вообще, ни в коем случае. да. А Что-то произошло, но, видите, без каких-либо сложных ситуаций и взрывов на Запорожской АЭС. Как бы к этому не вели вообще вот эти все ситуации, связанные с Российской Федерацией. Но они специально, mm -hmm. они имеют своих агентов среди людей, которые занимаются а, таро, т, таро а, там, ведьма, астрологини, они набрасывают и платят бабки, а те должны нагнетать у нас ситуацию. А Влад чем говорил, что будет нормально, все будет спокойно, мне не платят деньги Российской Федерации. Поэтому, слушайте, Запорожье вот на данный момент были обстрелы, но сейчас эта неделя должна под, у, Запорожье под знаком Скорпиона, должна быть более-менее нормальная, более-менее хорошее. Ну и не доверяйте ни в коем случае, значит, ведьмам, которые себе попу делают, там, сиськи делают, да, и вкалывают боток себе в счет. Не Это такие же, поливать обманутые твари, как и те, которые работают на Российской Федерации. Кстати, они всегда говорят, не надо бить по Москве, ни в коем случае не бейте по Москве, иначе к нам прилетит. Видите, мы давно не бьем по Москве, и по Российской Федерации, по самолетам, а нам прилетают каждый день. Эти твари работают на Российскую Федерацию. Ну, во-первых, пострадал э, универсал Копейков, который я ходил. Дорогие друзья, теперь я ходить туда не буду уже никогда. Он полностью <сёк> выгорел, да, дорогие друзья? Это ЖК-комплекс «Альтаир». Да. Кстати, в свое время я в один из э, ЖК «Альтаиров» решался купить квартиру. Видите, наверное, Богом отвело. Но куча сгоревших машин, и двое пострадавших, как бы небольшие какие-то ожоги, ранения. Ну, слава тебе, Господи, Одесса обошлась без всяких этих ужасающих значит, смертей. Я могу сказать больше, что на этой неделе, скорее, и скорее всего, звезды показывают, что в Одессе от смертей никто не умрет. Даже если будут какие-то ближайшие навалы, но я раньше пятницы это не вижу. Вот а самая сложная ситуация у нас может возникнуть именно в ночь с пятницы на субботу. 25-26 июля именно в Одессе могут быть, вот, такие быть такие же сложные ситуации, как это было, было выбило стекла у ЖК Альтаир, все повылетало, в общем-то уничтожен магазин, куда я кулинарию часто. А, в общем, дорогие друзья, вот такая вот ситуация. Может, не ракеты, просто шахеды. Ракет Шахед. у них очень мало, И готовятся к войне против НАТО, а нужно сохранять как можно больше ракет. Вы заметили, что нет, не летает много ракет в, в Украину? В основном шахеды летают. Ну, на Киев все равно Это, пускали несколько парень. ракет, если не ошибаюсь, ну, не в воскресенье. Как, ну, не сотни, как раньше. Помните, по нам летало по 80, по 100 ракет за сутки. Помните, ну, да. были Я не помню. Год назад они когда выбивали электроэнергию. А сейчас они показывают, что нет ни единого укромного места в Украине. Ни черновцы, которые они относят к Румынии. Ни Ужгород, который они относят к Венгрии. Ни Луз, который они относят к Польше, к польским владениям. Не могут никто, ни единого клаптика земли, ни одного сантиметра дюйма украинской земли, где не может побывать иранский шофер. Они вот как бы вот такая... Вот ситуацию нам показывает. бегите, бегите с Украины, снимайте Зеленского, да, вот Хершу они уже купили этого полицейского uh, премии он журналист, который в свое время очень много uh, имел больших uh, журналистских побед, возможностей, и он еще был, uh, значит, журналистом, который вел uh, и, в общем-то, рассказывал о войне во Вьетнаме, вот они даже подбросили ему вот эту балалайку такую, что скажи, что Зеленский все, и американцы хотят его сместить. Абсолютная чушь, дорогие друзья. Ничего нету такого, чтобы американский президент или американское правительство хотели заменить Зеленского. Абсолютная чушь. Тем более они не могут Зеленского заменить на Заужного, который является всего лишь навсего значит, временным поверенным в Англии, можно так и так это назвать, да? потому что если будет заменен Зеленский на кого-то, на председателя парламента нашей страны, и более ни на кого, понимаете, глава Верховной Рады может перебрать правление вот, значит, у Зеленского. Все это вранье абсолютнейшее. В большей степени вот на, на Ужгород, значит, если будет наведено да, вот какая-то ситуация, то это у нас четверг-пятница, 24-25 число. Ну, опять же, это может, знаете, там, ракета улететь там за пределы, значит, границы, потом вернуться, ну, если я в шахет, да, а, в общем, может не упасть. Ну, если что-то опасаться, то именно в эти Либо мы их собьем.